Это денга, 4 чешуи. Вот эта штука ни хрена не гнется, тоже походу серебро. Вообще просто не гнется. Тонких крестиков, колечко детское, походу, тоненькое. Пуговка. Пуговка. И пугогилька классно с этим внутри. Повода. Цепочка, короче, вот такая. Вот я думаю, серьга все-таки. Хоть она кисленная, так как будто как стальная, но может и стальная серьга. Серебряная конька. Тоже вещь, конечно. Вот как-то так.